Да. А, мы тоже. Вашу вот чаю остаканился. Ну да, мы тоже. Если бы не Наташкин папа, я думала, бы домой неизвестно, когда бы вернулись. Вообще, вот я до сих пор помню, как во время войны шедший грузовик в колею вообще туда просто поднялся. Дай мне. Ну, у тебя что? 20 минут. Ботинки? Вот так вот, да? Оно лежало как надо. У меня мало. Самый первый. Мы уже тут были. Да, это мы приехали. Давайте, как вы пойдете, мы это ладно. Поднимайте. Да, да, хорошо. А то я есть захотел. Ребята, никогда ничего не покупайте, все по 40. Все? Никогда. А что случилось? Я ее просто надел. Малое, знаешь, О, Наташа, теперь. Здравствуйте, вы уже тут часа 3. через Е. Ай! Ну не надо так делать. Пожалуйста. Ладно, Пошла? стоп. Да, пойду. А где рукавички? Актерская деятельность. В баню часто ходишь, да? Вот прямо. Прямо сейчас? Ну да, вот Саша снимет. Смотри, сейчас Саша меня снимет и тебя. Смотри, Саша, Серега вообще улетел. снимай меня с Женькой. Темновато. Темновато? Ага. Ну да. Так. О. Так, тебя, Тамара, совсем хорошо. Вот так. Ну-ка, Женя, ты там где? О, на фоне костра. Вот поэтому я говорю, что я сейчас не